Здравствуйте! Интернет-магазин Инхаус рад рассказать вам про холодильник премиум класса для людей, у которых есть деньги, большие кошельки. Это Hitachi. Японский бренд. Довольно-таки интересная модель. Как видите, высотой 1,80 сантиметров. Данная модель по классу энергопотребления B это 438 киловатт-часов в год. Но вы не пугайтесь то, что это B, просто за счет того, что холодильник довольно-таки большой, функциональный, он требует, соответственно, больше потребления электроэнергии. Но он того стоит. По объему. Объем холодильной камеры 252 литра, объем морозильной камеры 46 литров. По уровню мощности это 41 дБ, то есть довольно-таки тихий. Заглянем вовнутрь. Управление в данной модели представлено здесь сбоку. Ну, для тех, кто разбирается в японском языке, пожалуйста. Ну и кто попроще, на русском. Регулировать можно как холодильную камеру, отдельно выставлять температуру, так и морозильную. Также есть в данной модели эта функция приготовления льда. Здесь она регулируется, но об этом мы чуть попозже. Есть возможность быстрого охлаждения. Это в случае, если вы очень часто открывали холодильную камеру, ну, допустим, загружая туда продукты, чтобы снизить нагрузку на компрессор, можно включить этот режим, и холодильная камера быстро охладится. Ну и последняя функция дополнительная, это быстрая заморозка, она относится к морозильной камере. Что касаемо внутренности холодильной камеры, здесь по бокам есть маленькие полочки, но несмотря на то, что они маленькие, они довольно-таки вместительные. То есть сюда можно складывать всякие мелочи, то есть баночки, скляночки, потом... Что касаемо, допустим, тех же яиц, если мы привыкли, обычно это хранится сбоку в холодильнике, то в данной модели, так как это модель премиум класса, здесь аж целый контейнер на 10 яиц, и я думаю, что можно даже положить больше. Холодильная камера работает, ну и в общем-то весь холодильник в режиме No Frost, то есть размораживать вам не придется данный холодильник, вообще забыть, что такое разморозка. Также есть дополнительно контейнер, ну, скорее всего, здесь можно складывать какие-то ягоды, да, или небольшие фрукты. Что касаемо ледогенератора, то он идет автоматически. Каким образом? Сюда заливаете воду, да, то есть, в общем-то, несложно. Конечно, лучше чистую, фильтрованную. Обратно эту емкость вставляете здесь сбоку. Сразу скажу, что дополнительно там идет фильтр угольный, то есть водичка все равно будет фильтроваться в любом случае. И затем вода поступает в морозильную камеру, мы с вами посмотрим, и там уже идет изготовление льда автоматически. Вот как раз сюда будет складываться изготовленный лед. Здесь идет специальная лопаточка, которую, в общем-то, можно использовать для подачи льда. Дополнительно идет резервуар для хранения, то есть здесь уже можете замораживать то, что нужно вам. Ящичек этот удобно убирается. И вашему взору представлен очень большой объемный контейнер, где можно заморозить много продуктов, используя как раз режим быстрой заморозки. Это минус 32 градуса будет. Верхний ящичек имеет немного меньший объем. Здесь также есть дополнительные емкости для, допустим, тех же сырков, мороженого. Ну, там вы уже сами придумаете. Если вы заметили, холодильник, несмотря на свои небольшие размеры, имеет очень вместительные контейнеры, как в холодильной камере, так и в морозильной. Ну, японский бренд Hitachi зарекомендовал себя хорошо на нашем рынке. Японская техника вообще считается одной из лучших. И гарантию данный производитель дает 12 месяцев.
Спасибо вам за внимание. Всего хорошего.